Добрый день, Нина Бартоломей, город Санкт-Петербург, 68 лет. Хочется очень много сказать, но постараюсь быть краткой. Дело в том, что некоторое время назад я перенесла очень тяжелую болезнь, я, можно сказать, уже прощалась с жизнью, и дети пережили страшные моменты. И когда я познакомилась с этим волшебным препаратом, у меня прошли многие заболевания. У меня уравновесилось давление, у меня прошел практически артроз 3-й степени. У меня слезло с антидепрессантов, у меня прошел тройничный нерв, было воспаление, тройничный нерв, который доктора не могли справиться. У меня прошло недержание мочи, у меня практически ушел храп, у меня даже возвращаются седые волосы, у меня волосы натуральные. Я имею 5 внуков. И что я хочу сказать? Моя цель и мотивация в том, что я не хочу быть больше, вообще, чтобы не повторялась та история, когда я чуть не ушла из жизни. Я хочу быть веселой, радостной, позитивной бабушкой, гонять с ними на велосипедах, ездить на машине, играть в игры на английском языке. Я не хочу, чтобы мои дети видели меня в памперсах, овощем, понимаете, с деменцией. Меня это очень мотивирует, и я благодарна тому, что мы имеем эту возможность. У нас в руках волшебный, на самом деле, замечательный продукт. Я желаю всем долголетия, счастья и всего, и процветания. Я уверена, что мы этого добьемся. Огромное спасибо.